устроить опрос, нужна ли такая библиотека людям. Опрос показал, что большинство людей оказалось за. В ходе опроса мы выяснили, какие качества жители хотели бы видеть. Среди них оказались мобильность, экономичность, удобство и уютность. Из этого получилась библиотека под открытым небом. Материал, который понадобится для строительства любой библиотеки. Это поликарбонат, каркас из дерева, щеколда 6 штук, скамейки и стулья, шкафы книжные 3 штуки, подставки для журналов 2 штуки и плиты напольные. Это все, если не считать гвоздей, саморезов, скоб и других приспособлений для крепления. Плюсы библиотеки. Мобильность, экономичность, уют и удобство в использовании. Каждый может найти себе книгу по душе. Также ежедневно происходит свободный обмен книгами. Возможно коллективное обсуждение. Можно укрыться от непогоды, можно найти новые книги. Наша библиотека – это шестигранник, где 3 стороны книжные шкафы, а другие 3 стороны сделаны из поликарбоната. Крыша тоже поликарбонатовая. Шкафы книжной стороны также покрыты поликарбонатом, что будет защищать их от промокания. Около шкафов стоят подставки для журналов. На каждой стенке есть небольшое окно, которое можно открыть в жаркую погоду. В середине стоит стол, через который будет проходить одна из 7 опор. Основа, то есть каркас, деревянный, а опоры покрыты резьбой и обвиты лозой для красоты. Также есть скамейки и стулья для более комфортного чтения. Для повышения уюта в некоторых углах стоят горшки с цветами. И чтобы не разводить грязь, земля покрыта плитами. И небольшая программа. В нашем представлении за сохранность книг будут следить сами жители. Также они будут устраивать мероприятия, открытые уроки и мастер-классы. Эти мероприятия будут проводиться с 11 часов до 5 вечера. Но зайти в библиотеку можно в абсолютно любое время дня и ночи, а также в любой день недели, для того, чтобы либо укрыться от непогоды, либо просто посидеть, почитать. Также будут устраиваться тематические дни, а с 10 числа по 15 число каждого месяца будут устраиваться выставки работ на книжные темы.